Всем привет! Пригнали сегодня вот такой вот аккордик, хондочка, на ремонт небольшой. Ну, вернее, даже не на ремонт, а на диагностику. В общем, какие-то проблемы с мотором, шум появился посторонний. Ну, есть подозрение, что какой-то шатун начал подстукивать. В общем, хотим снять поддон, ну, уже убедиться точно, что там не так. Потом, может быть, в принципе, ничего страшного, но поддон, скорее всего, придется, наверное, снимать. Сейчас чуть попозже отойдет, вот закатили его в гараж тоже с улицы, стояла долго она. Отойдет, завтра Мишанька с Андрюхой ее заведет с утречка. Подраскидают вам, ее посмотрим. Ну, а я в обед как раз приеду и посмотрим, что с ней, так сказать, там, померяем, может быть, коленвал, шатуны хотя бы. Ну, что-то надо определяться, или, как говорится, там уже что-то печально или не печально. Если уже, так говорится, печально, то будем продолжать разбирать дальше. Может быть, мотор или капиталить, или контрактный брать, или что. Ну, короче, надо вот такая проблемка и нарисовалась. Миш, надо сейчас вот снег скинуть, а то будет в яме вода. В общем, вот такая будет сегодня печальная серия. Ну, наливайте чайку, присаживайтесь поудобнее, так сказать. А Мишанька с Андрюхой сейчас продолжит. Всем привет! Будем разбирать сегодня Honda Accord, снимать поддон, смотреть, что с ней не так. Сейчас мы ее запустим, послушаем. Переобъем. Резиновый. Он начал чуть-чуть прогреваться, и стук все больше и больше начинает. Так ровненько работает, ребят. Вот, на холостых он не стучит, а вот чуть-чуть газу до 2000 и начинается стук, прям хороший. Сейчас мы снимем поддон и посмотрим. Вроде бы это второй цилиндр застучал. Сливаем масло для начала. Держи. Не вытаскивайся. Это магнит. А здесь куски вкладыша. Сняли здесь кожух маховика, который закрывает. Вон она лежит.
Откручиваем поддон. Слабенький, надо ключом. Срываем ключом. Вот так вот. Блять, на руку капнул. Все, оторвал поддон. Но он так просто не выйдет. Мне кажется, никак. Мешает вот здесь подрамник. Если делать вот так, то он тоже не выйдет. Тут стоят валы, балансир. Это надо. Сейчас попробуем движок с подушки открутить и поднять вверх тальфером. Может быть, вот здесь хватит места, чуть-чуть не хватает, чтобы он вышел. И все. Пойдем открутим подушку. Откручиваем здесь болт на подушке. Чуть-чуть приподнимаем. Вот так вот. Поднимем. Так. Я снял, я молодец. Красавчик. Это было нелегко, но и не сильно сложно. Так, мы разобрали поддон они, Андрюха с Мишкой. Так, о, блин, масло на башку капает. Зашибись. Да балансиры-то я вижу. Ну да, вот они, метки есть у них, видишь? Стрелочки. Это ладно. Ну, видишь, метки-то они есть, но надо, чтобы там было ВМТ. Не могут они вот найти метки здесь, на коленвалу почему-то. Да нет, должны быть на шкиве где-то. Сверху. Сверху они, конечно, смотрятся всегда сверху. Вот когда там будет метка, эти тоже должны вниз. Вот по идее сейчас должно быть. А может быть еще надо на один оборот крутануть. Надо, короче, крутить одному, а второму смотреть. Там. Мне неудобно. А как? Ну один крутит, второй смотрит. Вдвоем крутите. Ну, короче, здесь еще пока нифига не видать. Надо снимать балансиры. Сейчас они снимут этот балансир. И тогда посмотрим. Ладно, вечером тогда глянем. А я поехал на работу. Найдете метки, покажи. Так, нашел я метки. Как они правильно ставятся. Сейчас постараюсь показать. Так. Вот они на шкиву, две метки. Верхняя и нижняя. Вот это верхняя. Блин. Взяла. Вот это верхняя, когда на нее ставить, вон она, приливчик по вот этому ставится. Когда на верхнюю ставите, балансиры не попадают. Балансиры становятся ровно вниз на вот эту метку вот. Вот здесь. Вот это вторая. И вон, надо, чтобы она совпала вот сюда. Плохо видно. Вот. Вот сюда надо, чтобы совпало. Вот эта метка вторая. Вот, берем ключ. Крутим вот так. Блин, прокрутил. Так, вот она вторая. Примерно вот так вот. Сейчас идем вниз. Так, внизу вот. Перекрутила чуть-чуть. Вот на балансире. Вон стрелочки. Ну, короче, эти балансиры должны смотреть вверх, вниз, то есть, на вот эти метки. Сейчас, когда, чтобы удобнее было, берем ключ, крутим, ставим балансиры ровненько вот здесь. И та метка четенько совпадает. Все, движок стоит по меткам.
Вот здесь еще на балансире есть метка вот снизу. Шестеренки. Она смотрит вниз. Там стоит вторая моя метка, которую я ставил. И здесь две метки вниз. Масло полилось. Ой-ой-ой, масла много полилось. Миша, давай все сняли, балансир. Вот второй цилиндр, вот первый, второй, третий, четвертый. Второй. Смотрите. Раз, два, три, четыре. Видно? Да. Сейчас снял зазор. И вверх, вот вниз. Вот так он делает. Сейчас мы его открутим, посмотрим. Ну вот третий не болтается. Вот второй болтается. Идет. Капец, туго. Мощным воротком таким длинным. И так туго идет. На болтах тут, походу придется движок разбирать, этот так сильно болтается. Видишь, надо это. Так. Но это вкладыш, вот он. Их провернула вкладыш. И раскатала в нижнике. Расплющила его. Ох, ё-моё. Все, надо снимать. Сильно. Вот его раскатала, и вот они обломки с него. Тут ничего не видно, не ремонт, ничего. Он крутился вот здесь. И фольга. Вот, к примеру, какой должен быть. Так, ну что, разобрали вот они. Короче, печаль, беда. Остальные шатуны не смотрел? Не болтается. Не болтает, только один вот этот, второй. Я не крутил большой. Ну да. Так, ну-ка давайте померяем. Что он тут покажет нам? Так, ну вот в этом будет положение. Так. Сюда. Что тут получается? 40. 48 назад крути. Считай. А зачем? А, сколько это? Столько это? Нет, ну это понятно. Я имею в виду, что здесь 40. Мне надо Эльбис понять сколько. Больше что тут, это же тут не подниматься. О, поднялся. Надо, видишь, в двух положениях заметить. Сейчас смотри. Грубо говоря. Тут даже не обязательно 48 или сколько, вот. 19 получается соток. Показывается. А вот в этом положении тут отверстие, но вот в этом пусть замерил. Вот. А в этом получается 28. 9 соток. Ну это так, плюс-минус. Ну хана шейки. Десятку почти простучала. Там Они шлифуются через сколько? 0,25. Ну как бы выйдет он, я думаю, в 0,25 этот вал.
Есть ли на него вкладыши, только надо узнавать. Так, ну короче, вот такая вот печаль. Че, Андрюха будет завтра снимать, да? Короче, снимать надо двигатель. Я думаю, его стоит разобрать полностью. Как бы, конечно, в поршневую теоретически можно и не лазить. Как волчится. Ну, не знаю. Он же маленько подъедал, по-моему, маслом. Лучше глянуть поршневую. По крайней мере, даже колечки поменять. А если там большая выработка, то вообще смысл и будет его ремонт этого мотора. Короче, не, разбирать его в любом случае будем. Ну, в общем, следующая серия, я думаю, будет по демонтажу и по разборке. Ну, вот такая вот печаль, беда. Штуканул моторчик такой интересный. Ну, зато будет контентик вам. И вам интересно. Как он маркируется, этот мотор хоть? К-24 А3. Вот. Ну, а на этом, как говорится, всем спасибо за внимание. И до свидания. До свидания.